Всем доброго времени суток. Жена стоматолога научила меня устранять зубной камень и отбеливать зубы за 4 минуты. Вот и с вами хотим поделиться этим секретом. Голливуд задал моду на белоснежную улыбку, которая считается признаком здоровых зубов и красоты. Людей часто беспокоит вопрос, прибегнуть к профессиональному методу за баснословные деньги или же попробовать отбелить зубы в домашних условиях. В обоих случаях нужно быть крайне осторожным, ведь можно повредить зубную эмаль. Если тебе не терпится блеснуть ослепительной улыбкой, но средств на услуги стоматолога нет, то эти домашние средства для тебя. Домашнее отбеливание зубов. Первое. Сода. Ложка пищевой соды и щепочка соли отлично снимает налет и осветляет зубы на несколько оттенков. Чтобы отбелить улыбку, смочи зубную щетку, нанеси на нее приготовленную смесь и просто почистите зубы. После прополощи рот водой. Сода не вредит здоровью полости рта, но злоупотреблять этим продуктом не рекомендуется. Второе. Гель алоэ вера. В стакан воды добавьте полстакана пищевой соды. Одну чайную ложку геля алоэ вера, 10 капель эфирного масла лимона и 4 чайные ложки растительного глицерина. Хорошо перемешайте и перелейте жидкость, приготовленную для хранения емкость. Применяй это средство каждый день, втирая его в зубы, и вы навсегда забудете об отвратительном налете и камнях. Третье. Апельсиновая корка. Быстрый и легкий способ очищения зубов с помощью апельсиновой кожуры. Чтобы удалить зубной камень, потрите зубы коркой, а затем на протяжении 10 минут носите ее как капу. Еще одно достаточно эффективное средство из измельченной кожуры цитрусовой, точнее из белой части. Измельчите ее в кофемолке и добавьте зубную пасту. Подходит для ежедневного применения, так как помогает бороться с бляшкообразующими микроорганизмами полости рта и является натуральным и недорогим способом отбелить пожелтевшую эмаль. После отбеливания зубы становятся чувствительными, поэтому следует обратить внимание на укрепление эмали и десен. Поделитесь этими секретами идеальной улыбки с друзьями. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на нас. Всего доброго, до новых встреч.